love, you. love you. быстрые атаки, мы настраивались на подолье. Знали, что здесь нам будет нелегко, но в дебюте мы реализовали две быстрые атаки. 2-0 выигрывать начали, были предпосылки еще, хорошие моменты для завершения, но не получилось. И потом команда, видать, уже поверила, что выиграла игру, и как гром среди ясного неба, это футбол не прощает такие вещи, нужно играть все 90 минут до конца быть сконцентрированным, и мобилизированным и доигрывать матч нужно было в спокойном состоянии. Но все получилось наоборот. Не, мы на ничего никак не рассчитывали. Мы хотели, мы ехали только за победой. Ребятам сказали, это ничья пока после первого тайма, но нужно добавлять в игре. Но, наверное, мы не достучались к ребятам нас не услышали. Честно, эмоций нету. Игра такая была сегодня, вы сами понимаете. За выживание, если мы проигрывали, конечно, мы отпадали уже. Вот. Ну, я, был, был уверен, еще можете у ребят спросить, я позавчера еще им сказал, что они выиграют. Вот. Ну, тяжело удалось. Конечно, такой футбол зрителям, конечно, нравится. понимаю, интрига, все. А вот. Но заслужили, давно не выигрывали. Претензии по самоотдаче у меня к ребятам нет. Есть, конечно, тактические просчеты, еще раз повторяю, что неграмотно мы играем в обороне, пропускаем опять. Вот. Но это уже не тот арсенал, что был в первом круге. Я вам хочу сказать, что командочка, вот даже мы сейчас в Ангульце играли, эта команда поинтереснее, чем Ангулец-2. По содержанию игры, вы же видите, опытные игроки у них появились в обороне. Поэтому так. Звичайно, ми налаштовувалися на перемогу, бо це наш ніби як завзятий суперник, ми зділимо з ними місця, і нам потрібно підніматися було в турнірі таблиці вверх. Ну, налаштовані були на перемогу, якісь пропустили таких два гола, незрозумілих, потім більш сконцентрувалися, зібралися. І, і фар нам допоміг, і самі гравці були налаштовані на забивання голів чим побільше. і Це нам вдалося дожати суперника і перемогти 3-2. Всегда надо грати до конца в поединке и і добиватися результату, як как бы игра не всегда приятно забивать забивати голи. Это... всегда приятно, приносить позитивні емоції и допомогло команді виграти.